Всем привет! Сегодня решил вам показать такие кикапы, которые я покупал примерно 1,5 года назад от производителя Ака. Все это время они стояли у меня на клавиатуре. Просто сегодня решил их почистить, разобрать и по такому поводу показать их вам. Кикапы довольно редкие в наших краях, то есть в России. Стоят они в принципе недешево. Я покупал на Озоне. Имеют они такой интересный раскрас, бело-черно-красный. Расскажу вам, покажу их, во-первых, и расскажу свой опыт использования. Значит, упаковка. Сама упаковка, конечно, прикольная, так сказать, на все деньги. То есть вот это вот картонная, из очень плотного картона. Сами можете видеть, все сделано прикольно так. ASA профиль, кстати. Дальше мы открываем. И здесь у нас, я пока уберу, такой пластиковый типа кейс на магнитах. В общем, за упаковку отдельный респект, прям подарочная. Тут, получается, мы открываем, и здесь уже кикапы. Камеру немного по-другому, чтобы вам полностью было видно. Вот, я их даже собрал в первоизданном виде, то есть, чтобы они также выглядели, как и должны быть, когда вы первый раз распаковываете. Значит, что по качеству? Вот я им пользовался 1,5 года, и в принципе у меня 65% клавиатура, то есть я где-то половину кикапов только использовал. И я вот когда их обратно поставил, смотрю, разницы практически никакой нет. Вот тут в комплекте идет пуллер. И вот, например, вот это вот у меня стояло. По ней вообще не видно, что она использованная. За исключением, конечно, вот этой ворсы, ворсы и пыли. Хотя я их чистил. То есть качество хорошее. За исключением, вот есть на некоторых, по-моему, вот на эскейпе было. Сейчас вот тут еще проблема их достать отсюда. Нет, не здесь. В общем, на некоторых креплениях есть косячок небольшой. Я даже не помню, забыл, где оно было. Я думал, на эскейпе. Значит, я его, если что, ставлю. Когда я найду, я не буду сейчас видео затягивать. В общем, есть косячок крепления на самой ножке, который именно к кикапу, к свечу крепится. Но он ни на что особо не влияет. И как показало время, я изначально, когда распаковал, подумал, может быть, со временем оно сломается. Но нет, ничего не сломалось. В принципе, все отлично. Что еще сказать? Стоят они, так скажем, недешево. Я покупал их 1,5 года назад, почти ровно, это было, кажется, в декабре, в районе 3000 рублей. Но это еще было совсем при другом курсе от бакса. Сейчас я вообще поискал, сейчас перед тем, как видео записывать, не нашел их нигде в России в продаже. Но думаю, стоили бы они, наверное, как минимум на 1000 дороже. Ставил я их на клавиатуру Asus Falchion. Чуть попозже я, наверное, запишу тоже разбор той клавиатуры и вместе с кикапами. То есть, как они будут смотреться на клавиатуре. Единственное, что хотелось бы побольше, чтобы было белое в комплекте. А то как-то их положили так вот, вставить. И причем еще такие кнопки. Кикапы. Давайте поснимаю кикапы и подробнее покажу, как оно выглядит с обратной стороны. То есть тут двойное литье. Вот. Двойное литье, то есть внутри черный, тут красный. И на белом. Давайте уже этот. Конечно, это все некрасиво сделали, только вот снимать, потом и каждый ставить, если у вас тем более полноразмерная клавиатура, вот, то у вас времени много займет. А тут, видите, бело-красное. То есть внутри вот он красный идет, здесь белый. В принципе, все сделано более-менее. Да, вот есть такие косячки маленькие, плюс еще вот этот косяк с ножкой.
который я так и не нашел. Ну, никак, как показало время, это не повлияло на их эксплуатационные свойства. То есть их сейчас, в принципе, тут еще немножко пыль поубирать, дочистить, да, и они как новые. Сам пулер, кстати, тоже прикольный. Он в комплекте, он здесь лежит. Советовал бы я к покупке данные кикапы? Да, скорее всего, да, если у вас есть возможность финансовая и физически их где-то найти, да, купить. У меня никаких претензий к ним нету. Вот они мне стоят 1,5 года, я думаю, еще минимум лет 5 простоят, и то я не знаю, что с ними должно случиться. Скорее всего, они просто задолбают вас, и вы их продадите, и другие поставите. Чуть попозже выпущу видео, как они смотрятся на клавиатуре, вместе с разбором клавиатуры. Всем спасибо за внимание.